Короче, аммиачная селитра. Короче, смотрите. Афанасьев. Его можно окунать. Буль-буль-буль-буль-буль-буль. Это раб Егорка. Это раб Егор, который сушит газетки. А это моя хата, собственно. Я захожу. Crazy ass, all my crazy ass bitches. Bitches. And his name is John C. Так, короче, мы идем, короче, это сушить эту. Вернись, сука. Ща мы ее, короче, будем сушить. Эй, Егорка, поснимай, пожалуйста. Там Воронины по телеку идут. Топ-сериал, кстати. Короче, этот идиот запихал дымовуху. Пока еще не запихал. Хочет запихать дымовуху. Мы ее должны это досушить там. Ну вот. Только смотри, чтобы она не задымилась. Если задымится, короче, надо открыть окно и выкинуть ее туда. Все, отверкал на видео, это залог успеха. Капсда. Хоры Воронины снимать. Вот сними мою. Стой. Надо это, фоточку, короче, заделать. Давай, Надо меня, это... типа, я больше всех работаю, меня давай. Давай. Ай, сука! Надо это, короче, заснять там, типа, это. А точно не задымится? Может, вытащим уже? Давай первый. Народу. Короче, сейчас будем... Артемчик обосрался. Это где хуй-то? Это самое, запись на пол. Это как много. А чего нет, который стабилизирует Егор, движение? блин, ты нормально, держи. А не тряси вот так вот. Не тряси, Да ёб Егор. твою мать, Мося! Нормально, можешь взять, не тряси, пожалуйста. А! Нет, ты не тряси. Я болото нашел. Егор, снимай, я болото нашел. Егор, снимай, я болото нашел. Смотрите, это болото. Да, сука, успокойся. Ты тут главное пони черный. На, Артем, подбирай ты. Только так, чтобы не это... Блин, Костя не походу, толще нихуя. Лучше закрыть, давай. Засунь на несколько секунд. Если выключить камеру, послушать, что они говорят, То потом я представляю, две дырки в одной дырке. Вынос моей задницы, свидание. О, нормуль. Не разгорится сейчас, сука, отвечаю. Бам! Егор, сейчас телефон сплавишь, будет круто. Давайте еще ближе, алло. Да, ты дебил, там рука прикрывает. Вот на. Вот, все, поперло. Начни с бумага холодная. Серьезная дымовуха? Это то, что мы делали 3 часа? Вы ее 3 часа делали? Да. Вы дебилы, что ли? Я бы так не за вас делал. Один бы. Удачи. Они втроем 3 часа делали. Вдвоем, Надо вдвоем. сначала намочить, потом пену, потом в жопу долбить. Ну, Никит. Ну, я засунь в жопу, пусть я там просохну, ты поцелись её. Ладно, Или ребят, тебя. Все, нормально. Не туда просто провалились, вот так. Быстрее, пошел. За Егор. Все, сразу поджигай. Погнали. Да жопа ща. Ничего, даже... да по одной лучше. Я красный все равно. Ну, не все, я же не видно.
Нормально. Сука, давай на! Не ори. Просто смотри, берешь вот так вот одну спичку и херачишь. Стой, сука, вы дебилы. Ой, прости. Надо Просто головки чекаш. поджигать им, алло, дядя. Головки им поджигайте. Да бля, что двините, паровозы? Не, ну это потому что... Катывай, как поджигаешь головки. Что вы думаете об этом? Я поджигаю головки. Вы анонимный анонист. Чего отойди, не тебе, дядя? Мне головки поджигать. Просто, Артем, подержи, пожалуйста, молоко, Иди, чтобы иди, не... А сколько там спичек, ёб твою мать? Всем привет! Сегодня мы решили сделать дымовую шашку. У нас это получилось. Ну, как получилось? Самого главного и основного мы не засняли, как дымится дымовая шашка, из-за того, что у нас некоторые люди немного криворукие. Поэтому вы не увидите самого основного. Мы все-таки снимали в дождь, было очень трудно разжечь дымовую шашку, на которую мы потратили около 3,5 часов. Пускай она получилась, конечно, не супер, но мы отлично провели время все-таки. У нас все получилось, мы остались очень довольны и даже пожрали лаваш. Я хотел бы поблагодарить некоторых людей, и мне очень было приятно с ними работать. Все, подписывайтесь на канал, ставьте лайки и оставьте комментарий, желательно положительный. Всем пока!